прекрасное за мной дерево сзади на горе лежит. Вот. В общем, я рада, что я снова на этой горе. Сильная, счастливая, здоровая. Все хорошо, все замечательно. Мир на земле. Любовь, счастье, радость для всех, для нас. В том числе. Я всех вас, я всем вам желаю счастья, такой вот наполненности силой природы, духом этой вот силы этой горы. Очень прекрасное здесь место, нравится мне. Я здесь уже в третий раз. И я думаю, что это мое место. Мне здесь очень нравится. И шикарная там река. Змейка извивается. Если посмотреть. Место сильное. Река, ущелье. Вообще все шикарно. Ветер. В общем, шикарно. Травы. Фантастика. Просто вся гора травы усыпана.